Мы с вами сейчас находимся на участке дороги Волчанск-Харьков. замена асфальтно-бетонное покрытие более чем на двух километрах, которое проходит через село Шестаково. По Волчанскому району эта дорога государственного значения. По участку дороги Волчанск-Харьков сегодня предполагается ремонт, полная замена покрытий более чем на 10 километрах дороги. У нас сегодня проведены работы на четырех участках. Первая – при въезде в район, более километра. Второй участок, на котором мы сейчас с вами находимся, это через село Шестакова проходит часть. Третий участок дороги, на котором также сегодня проведена замена асфальтного покрытия, дорога, которая проходит через поселок Старый Салтов. И четвертый участок, где сегодня уже закончены работы по укладке асфальта – село Заречь. Кроме этого, в планах стоит у нас замена, полная замена асфальтного покрытия, участка дороги, которая проходит через село Бугаивка, а также часть дороги, которая, продолжится, которая была заменена в прошлом году, продолжение части дороги и закончится на табличкой «Город Волчанск». Сейчас, как вы видите, проходят работы по укреплению обочины, то есть асфальтно-бетонное покрытие уже положено, мы стоим, прямо чувствуется в ногах эта температура асфальта. Конечно же, нас это очень радует, потому что мы десятки лет не видели капитальных ремонтов, если мы видели, то это какие-то текущие ямочные ремонты. Асфальтное покрытие, к сожалению, приходит в негодность, у него есть эксплуатационные периоды. И э, за дни не, года независимости э, мы очень рады, что сегодня э, в Волчанском районе, как фактически можно сказать, по всей территории Харьковской области проходят ремонты. Э, ну, фактически мы можем говорить, что это э, плод э, той же реформы децентрализации, той же инициативы президента. Мы говорим о том, что сегодня разделены полномочия по дорогам государственного значения, местного значения, появились новые перспективы, появилась вера и надежда на то, что мы сможем делать дороги не только государственного значения, но и местного значения, коммунальные дороги. К слову, могу сказать, что на последней сессии областного совета при поддержке губернатора были выделены достаточно серьезные суммы по всей территории Харьковской области. В Волчанском районе это Цифри, которые приблизительно около 5 мільйонів гривен на на коммунальные дороги. Не считая, конечно же, те дороги, которые сегодня мы с вами видімо замечательно, как они делаются. По Вовчанському району у нас влаштовано новое покрытие, близко 7 кілометрів. уже влаштовано. Ще буде виконуватись роботи з суцільним ремонтом близько 2,5 кілометрів. Ну, до 10 буде кілометрів взагалі. Якщо ми ви бачили, хоча в нас аварійна ямкові вся ліквідована, вона була ліквідована, мабуть, уже закінчена на середину, на кінець травня. То залишилися ділянки, які ми плануємо, крім крім того, що я сказав, що ми зробили Шистакова, що по старому Салтову пройшли, що там ще одну ділянку. У нас буде ще 2,5 км суцільного покриття. Всього буде на Вовчанській трасі від кордону з Вовчанським районом до Вовчанська близько 10 кілометрів. Фінансується цей об'єкт із двох джерел фінансування: перше джерело це державний бюджет, От, по програмі. розвиток мережі доріг та митні кошти. 11 із митного експерименту, 52 із державного бюджету.